Морешко сегодня отличное. Крабиков сегодня половили. Бабочки летают. И здесь мы под тенечком отдыхаем. Отличненько. Морешко чудесное. Какие-то рыбки такие прыгают по воде. Длинненькие. Вот местные тайцы тут продаются. Местные. Вот. Морешко сегодня хорошее такое. Столько рыб сегодня. Крабики. Вот сейчас был отлив, и они из нора вылезают. Прям в воде с ними играла. Один, правда, цапанул. Подлючка такая.